рождественский. Письмо про дождь. Идут. Идут обыденные дожди, по собственным лужам скользя. Как будто они поклялись идти, а клятву нарушить нельзя. Даже смешно. Ничего не ждешь. Никакого чуда не ждешь. Просыпаешься, дождь, засыпаешь, дождь. Выходишь на улицу, дождь. И видишь только пустую мглу. Город видишь пустой. Газировщица скрючилась на углу, упорно торгует водой. А воды вокруг, столько воды, просто некуда разливать. Это все равно, что идти торговать солнцем там, где сейчас ты. Послушай, а может быть и у вас такая же чехарда? У подъезда в глине газик увяз, на балконе слоем вода. Если так, значит в мире какая-то ложь. Так не должно быть, нет. Потому что нужно, если мне дождь, то тебе солнечный свет. Как дочка солнечный, как слюда, как трескучая пляска огня. У тебя не должно быть дождей никогда. Пусть они идут у меня. А они идут, слепые дожди. Ни деревьев нет, ни травы. Пожалуйста, это письмо порви. И меня за него прости. А впрочем, дело совсем не в нем. Просто трудно терпеть. Море гудит за моим окном.